Страх детства, который воплотился в реальность. Уверен, ты знаешь страшилку, что нельзя чихать с открытыми глазами или сдерживать его. Но этот мужчина решил рискнуть, и получился полный трэш. На прием обратился 40-летний мужчина с жалобами на боль при глотании и изменения в голосе, после чего, верно, после того, как он хотел сильно чихнуть, но сдержал чих, зажав ноздри, чем сделал только хуже. Сперва у него опухла шея, что его сильно напугало, и врачи констатировали эмфизему средостения. Загугли, интересная херня. И мужчине повезло, ведь он мог перефорнуть барабанную перепонку или вообще сдохнуть из-за аневризмы. Так что если и чихать, то чтоб до первого этажа слышали. Батя херни не посоветует.